Да я сыграю на чистом все звуки, это все, блядь, баловство. Так, мы уже снимаем, да? И так рассмотрим песню «Бесконечный стук шагов», которая у многих может вызвать вполне себе оправданную иронию и сарказм, мол, 2 ноты всего, что там разбирать. Но в том-то и секрет, что 2 ноты — это творческая задача, по большому счету. Это тоже не отлынивание от нее, а наоборот, вызов определенный. Песня, да, действительно, по большому счету, состоит из 2 аккордов. Это аккорд ре и си. Плюс там будет еще присутствовать отклонение соль, приходящее в ля. По сути, на этом построена вся песня. Но музыка состоит не только из нот, музыка состоит еще из пауз. И здесь как раз-таки эта песня хороший пример чередования пауз и акцентов. Как 2 ноты можно сыграть так, чтобы вы как только их услышали, вы сразу узнали песню, а не просто чередование 2 аккордов. На эту задачу работает еще барабанная партия, которая придумана именно таким образом, что когда вы услышите эту партию, Сергей, пожалуйста. Вот, вы сразу поймете, что это песня «Бесконечный стук шагов». Ее можно было бы сыграть, что называется, так как доктор прописал: тудут спац, тудут ступац, тудут спац, тудут ступац. И это бы прозвучало как любая другая песня с радио. Мы так не хотим действовать. Мы хотим действовать особенным образом. И здесь этот особенный образ, он как раз-таки достигается чередованием пауз, работой барабанов, ну и, в общем, какими-то аранжировочными нюансами. И сейчас мы как раз-таки это и рассмотрим, сыграв эту песню «Бесконечный стук шагов».
Вот, как вы могли видеть, все состоит из двух нот, и в них работают только паузы. И для бас-гитариста здесь прекрасный способ, как и, например, в песне Clone Future, где очень много именно мелких пауз. Отличный способ, время и место отработать глушение струн, потому что это важно. Потому что если вы будете глушить их как попало, пропадут вот эти вот супер тихие места, и как Сергей сейчас в паузе сказал, самое сложное — это играть тишину. Очень важно глушить вовремя, максимально без лишних призвуков, хотя, конечно, куда без них, особенно в условиях концерта, когда некогда думать о особенных мелочах, у тебя танец, движение, энергия, вот это вот все, и так далее. В общем, паузы, их четкое начало, грубо говоря, важно заглушить. Заглушить, этот вопрос тоже занимает басистов, особенно начинающих. Как это делать? Правило простое: любым удобным способом. Хотите глушить этой рукой, но не забывайте, что когда вы перед тем, как заглушить, свободными пальцами будете отпускать палец, который зажимает струну в нужном месте, будет давать такой звук. Поэтому глушить по возможности не отпуская. Можете глушить этой рукой. В общем, любой свободной частью тела глушить. Призвуков, кстати, можно не бояться. Их, как правило, либо не слышно, либо они просто составляют одну из деталей звуковой картинки. Самое главное, чтобы их не было чрезмерно много. Что касается двух нот, например, концовка у песни «Бесконечный стук шагов» показывает очень простой способ разнообразить гармонию, состоящую из двух нот. Просто играть их в обратном порядке. То есть если мы играем с ноты ре, си, то концовка у нас играется сначала нота си, потом нота ре. Звучит совершенно по-другому, те же самые две ноты, но вроде бы в концовке зазвучало что-то совсем другое. Наверное, про эту песню все, и мы будем переходить постепенно к следующей.